Попав в легкие, личинки разрывают капилляры и альвеолы и выходят в бронхи, иногда вызывая при этом даже воспаление легких. Из бронхов по трахеям личинки попадают в рот и со слюной возвращаются в кишечник. Только теперь они способны расти и за 2-3 месяца развиваются во взрослого паразита. Аскарида не просто живет на чужой счет, но и выделяет ядовитые вещества, отрицательно влияющие на организм человека, особенно в детском возрасте.